В этом году в городе Якутске, в Усть-Хатынь, Эсэх Туймад, это основной главный эсэх страны, было 20 площадок, где происходили различные концерты, конкурсы, игры, состязания. И люди перемещались по этой огромнейшей территории, смотрели разные вещи, постановки. Также была ярмарка, где продавались хомусы, продавались якутские ножи, различные вещи ручной работы. Также вкусные были угощения, которые тоже в легком таком доступе. Эсэх Туймада длится целых 2 дня. Люди приезжают на собственных машинах, с палатками, вокруг поодаль в палаточных лагерях останавливаются. И прямо с рассвета до заката идут мероприятия, различные ритуалы. В этом году, в 2024, более 230 тысяч людей посетили Эсэх Туймады за эти 2 дня. Ой, такая хаотичность, даже записать видео очень сложно в таких условиях, так как тут просто миллионы людей, тысячи. Стою я возле дерева Алгмас, это древо жизни в якутской мифологии, в традициях, этносе. Люди обходят тоже несколько раз, в принципе, очень похоже, как в Непале, вокруг обходят такие горы, так и здесь тоже обходят. Просят благословения у этого дерева, потому что это дерево, оно 3 мира есть в якутском мифологии, вообще в якутской религии, и объединяет нижний мир, средний и высший мир богов. Вот. Вообще праздник Эсэх это очень, я не скажу религиозный праздник, но так как здесь религия у якутов, это религия веры Айи, вера в божества. И вот в это тримирье, которое происходит, есть в нашем мироздании, в нашем во всем, что вокруг нас. И вот такое дерево с изображениями, и там еще стерхи летят к божествам. Это кона вязи, привязи. Испокон веков якуты, приедя на Эсэх, да и вообще в своих селах, они привязывали на такие столбы лошадей. Лошадь вообще это основное скотоводческое животное в Якутии. Это кормилец, лошади, кони. Именно якутская порода, которые в мороз в свой, тут в мороз, минус 50-60, живут на улице. Сами себе добывают пропитание, копая своими копытами, роя землю, мох, наверное, или что-то под землей они достают. Эсэх Туймады в этом году посвятили году детства в республике Саха-Якутия и году семьи в России. Празднование длится целых 2 дня. От рассвета до заката происходят различные ритуалы, церемонии, мероприятия, игры, состязания, конкурсы. И, конечно же, церемония открытия, она была масштабной, она была очень красивой, красочной. Начинается все с обряда Алгыса. Здесь тоже, так как это национальный республиканский праздник, масштабность поражала. И атмосферу, созданную таким большим количеством людей, не передать. Поэтому я очень рекомендую хотя бы 1 раз в жизни посетить этот праздник, посмотреть, прочувствовать своими глазами, сплотиться с людьми, с таким огромным количеством в едином пространстве. Само празднование Эсэха состоит из нескольких частей. Первая часть – это, конечно же, обряд очищения Алгыс. Затем следует танец Осохой, где люди, большие-большие круги, собираются и танцуют этот прекрасный, мощный, волшебный, ритуальный танец.
Раньше так и говорили, что этот танец может возносить в небо и также опускать на землю. То есть там меняется ритм, меняется песнопение, мелодия, и с помощью этого создаются разные настроения. Сначала медленно, потом быстрее, ускоряется, затем опять замедляется вот такими волнами. И раньше люди, наши предки могли часами, сутками даже, до 3 суток могли водить хоровод беспрестанно. То есть люди менялись, но хоровод не останавливался. Да, найти спокойное местечко непросто, одела такую бандамку, потому что солнце палящее. Много площадок, 20 площадок здесь. И везде происходят какие-то события, везде какие-то или концерты, или танцуют осохой, поют, продают, кушают. То есть такая большая-большая ярмарка. Кто будет вообще в Якутии, конечно. Честно, я была уже на 3 цехах. Это самое популярное, но при этом самое менее душевное. Да, здесь масса людей, да, здесь есть эта энергия, когда, знаете, там миллионные залы, да, тысячи людей, но вот этой сакральности происходящего нет. Вот, поэтому, честно, в маленьких деревушках, если кто-то будет в Якутии, едьте в такие маленькие поселки, и там насладитесь, ощутите именно сакральность момента, именно самого приветствия солнца, этого праздника великого. Здесь это уже такое ярмарка, отдохнуть, погулять, показать себя, посмотреть на других, наряды выгулять. Немножечко горестно, что такая сакральность, такая глубина, да, не поддерживается, еще больше не развивается, а на таком уровне, наверное, как это было еще лет много-много-много лет назад. То есть для людей нету ничего. Даже, простите за такие подробности, даже туалеты, да, они находятся где-то далеко и такие старые, знаете, как вот было раньше. Здесь такое есть, дырка просто в земле, грязные. Вот, хотя это как бы международного уровня, это самый важный праздник. Вот. Все, не буду говорить плохое, залетела мне мошка, земля сахара не любит, когда говорят что-то плохое. Это не плохое, это и реальность. Такая, к сожалению, реальность современного мира. А сакральный мир, мир предков, он, конечно же, очень-очень глубокий здесь. И, конечно, это чувствуется, даже когда такая куча людей, все равно чувствуется, как люди у древ желаний, загадывают желания, как они верят в своих духов, верят в божеств. И поэтому они здесь и находятся, все в национальных костюмах, все красивые, вот, и все дружные. Затем начинаются различные концерты, представления, шоу-программы, конкурсы. Конкурсы непростые, конкурсы традиционные, якутские. Например, конкурс Олонхо-сутов. Олонхо — это эпос рода Саха, входит в наследие ЮНЕСКО. Это сказания, долгие-долгие длинные сказания, которые зародились в далекие времена, в долгие длинные зимы. Эти сказители Олонхо-суты собирали в своих балаганах, в своих юртах людей и рассказывали сказания Олонхо долго, целыми вечерами, сутками даже, и люди слушали. И это все импровизация, это все, что просто приходит в голову, но именно о природе, о божествах, о том, что отображает мировоззрение якутов. Религия, вера — это вера Айи. Она основана на тримирье. Есть нижний мир, мир духов, срединный мир, мир людей, и высший мир — это мир божеств. И
все Лонхо построено, этот эпос построен на вот этих сказаниях, на этой борьбе добра и зла, борьбе героев главных с темными духами, с нижним миром. Но также восхваляется всегда добро, богатырство, любовь и то, что развивает человека и мироздание. Ярмарки. Это чье производство? Это кто делает? Зоя Алексеевна делает. Да, но это чье? Эвены, эвенки, Ага, эвенки. эвенки. Алтанские венки. А что вот это такое? Это копыта оленя. Ага, копыта оленя. Также проводятся игры Дегына. Это одна из самых ожидаемых и зрелищных частей программы Исеха Туймады. Соревнования проводятся по 7 дисциплинам. Это якутские прыжки, якутская вертушка, масс-рестлинг, стрельба из лука, бег на 400 метров, хапсагай, переноска камня. Для мужчин это очень интересно, да и для женщин все любят на это смотреть, переживают за своих соотечественников. Al jarak